Всем добрый вечер, я Наталья, таролог. Давайте посмотрим такой расклад. Стучит, гремит. Стучит. Вы сама такая основательная девушка. Гремит. Ну, гремит то, что вы ограничены от всего. Дверь откроет. Большая любовь. Сердце успокоит. Колесо судьбы. То есть судьба завертится с новой силой. Сердце прижмете. Семью. Будет у вас семья. К черту пошлете выбор. И дело кончится. Закончите все старые связи и остановитесь на мире и гармонии с собой. Откажитесь от тяжести и решите все по справедливости. То есть вы примете решение то, которое должны принять. Да будет так, люблю вас.